подстава. Ну, так... <смех> <смех> да, да, здравствуйте. Меня да, зовут, здравствуйте. зовут Андрей. Меня зовут Сергей. Вуз. Серега, я. Массачусетский технологический вуз. <смех> <смех> В соревнованиях все было хорошо, пока мы не поняли, что приехали на Всемирную Олимпиаду по робототехнике. <laughs> Которая поедет представлять нашу страну в Индию. Хочется, чтобы команда показала максимальный результат, максимально то, к чему они шли, к чему они готовились, чтобы они подтвердили э, свою многодневную, многозадачную э, подготовку и показали хороший результат. Всем привет, меня зовут Артем Спирдонков, мне 14 лет, и я участник средней лиги в РО 2016. И уровень нашей подготовки просто супер. Мы действительно молодцы, мы работали очень долго. Усердно мы работали. У нас были постоянно продуктивные тренировки наши. Я Ярослав, мне 10 років. Ну, я трішки хвилююсь, оскільки треба буде добре піднапрягати. и напрягтися, чтобы достигнуть доброго результата. Но если мы не занимаем первое место, мы все равно получим хороший результат. И, это, и мы получим опыт. А это тоже что -то. Меня зовут Вика Харченко, мне 16 лет, и я участвую в старшей категории. Наша команда делала все возможное для того, чтобы ну, занять как можно лучшее место Діли все, що в наших силах. Я Сергій Батарчук, мені 24 роки. Я тренер команди молодшої ліги Ukrainian Development. Задачі, над яким над якими ми працювали, це була цікава і плідна робота, і вона заключалася не лише в технічній реалізації роботів, а й в гуртуванні команди, психологічні такі підготовці. Ну і в цілому об'єднанні в як єдина ціла команда. Андрей Кутяк, я из города Днепропетровск, мне 14 лет. Я считаю, что вот мы постарались, мы все сделали как можно лучше. Мы проводили очень много времени в студии над доработкой робота. И я думаю, что у нас все шансы занять призовое место. И я желаю еще своей команде оптимизма и веры в победу. Меня зовут Зюби Никита. Мои ожидания от поездки – это… То, что приедем, смотрим впечатление и выиграем, наверное же. Ну, у меня еще по заданиям там есть некоторые ошибки, но мы их исправим, все будет хорошо. Должны вроде бы выиграть. Меня зовут Лера Зяблицева, я э, в младшей категории, мне 10 лет. Это моя первая поездка на Всемирную Олимпиаду. Я жду от поездки много впечатлений и победы. Меня зовут Саша, моя фамилия Галета, мне 11 лет, и я участвую в младшей лиге. Я жду победы, хорошего настроения и, наверное, даже чуть-чуть отдохнуть. Я считаю, что мы подготовились на вот так. Я желаю себе и всем моим напарникам удачи, не расстраиваться, если не получится и идти до конца. Меня зовут Ваулин Валентин, мне 16 лет, и я участник старшей категории игр. Это моя первая поездка на Всемирную Олимпиаду, до этого я участвовал лишь только в всей Европейской Олимпиаде Подготовились хорошо, еще пару бессонных ночей и добьем. Это моя первая поездка на Всемирную Олимпиаду. Очень хочется зарекомендовать Украину как страну, которая может принимать участие в 20 категории для того, чтобы развивать это направление дальше у нас в стране. Больше всего я хочу, чтобы мой робот который Коля рандом иногда выдает, не выдавал мне этого рандома, и все пошло так, как я запланировала. Меня зовут Львович Федорович 2001 года рождения, 15 лет от роду. Я думаю, что у нас все получится. В топ-16 точно войдем. И вообще, типа, мы топ. Задание прикольное. Как бы для меня это интересно работать над этим. Это как хобби, но оно как бы что-то затянулось много. Меня зовут Сергей Гереблев, мне 14 лет, и я в старшей лиге. Если я добьюсь какого-то успеха, то это вполне мне может помочь при поступлении в какой-то университет. Весьма неплохо подготовились, но всегда есть куда стремиться. Пожелаю своей команде хорошо выступить и пройти хотя бы в шестнадцатку. Меня зовут Косакевский Юрий, я тренер команды старшей лиги, мне 27 лет. Да, задания этого года были очень интересные и уже хочется какие-то следующие. Надеюсь, у них будет не меньше заходящих. Команда готовилась пивроку, каждый день. Я думаю, что в них выйдет. Бажаю, чтобы команда у них выливалась и у них все равно все получится. Меня зовут Наштенко Денис. Мне 14 лет и я участвую в старшей лиге. Мне кажется, что мы могли бы и лучше подготовиться, но, к сожалению, все же школа немного мешала и времени свободного мало. Но я считаю, что возможно нам повезет и все будет хорошо. Меня зовут Арсений Львович, мне 14 лет, я участвую в средней лиге. Я ожидаю, что наша команда хотя бы попадет в топ-16 или ну, место какое-то занять. Мы подготовились так, достаточно неплохо. Вот. Ну, у нас вчера немного слетела программа, но думаю, за вот у нас будет день подготовки там в Индии, и мы все уладим. Меня зовут Максим Головко, мне 21. Для меня это было интересно с самого детства, так что я думаю, это будет достойное времяпровождение. Максимально с конструкцией, я думаю, мы справились, с программным обеспечением, ну так, в среднем. Но еще есть время в самолете, есть время в пути, и, собственно, в отеле, и, думаю, догоним. Меня зовут Тарас Лепетюха, мне 14 лет, и я выступаю в категории Junior High. В прошлом году мы пытались выступить на всеукраинской, но провалились. Но в этом году мы наработали все, что хотели, и у нас получилось попасть на всемирную. Подготовились на 90%, все донастроим на индийских полях, все влияет на робота. Освещение, материалы, из чего сделано поле, даже оттенок цветов может повлиять на выполнение задачи робота. Добрый день, меня зовут Константин Нефантьев, мне 27 лет, и я тренер команды Ukrainian Beast. На такой уровень действительно первый раз готовлю команду. Я их на всю Украинскую Олимпиаду готовил, они взяли третье место. Ну, сейчас постараемся по крайней мере, повторить на всемирной. Считаю, что они подготовились хорошо. Конечно, всегда не хватает, там, может быть, еще одного-двух дней. Но сколько бы ни было времени, их всегда будет не хватать. Поэтому мы готовы. Привет, меня зовут Никита Голубецкий. Мне 11 лет и я в команде Ukrainian Developers. Постараюсь я выиграть и надеюсь на хорошее место. Думаю, что было бы хорошо выиграть, получить хороший опыт и потом... Вообще поступить хороший в хороший университет. Лунев Константин, 33. Везу три команды. Также ответственный по ВРО. Ожидание войти в шестнадцатку. Ну по подготовке старшая лига процентов на 50, а младшая на 90 на 80. thank you Олимпиаде ⁇ то, что получили дополнительный опыт, посмотрели, как готовятся другие страны, посмотрели, что реально нужно на Олимпиаде, к чему можно идти, что могут другие дети, какие преимущества у них, какие есть недостатки, над чем нам, нам нужно еще работать, какие еще дополнительные варианты нужно делать и вообще как дальше двигаться на следующий год. Как в плане подготовки детей, так и в плане подготовки роботов. Было самым ярким то, что когда мы были уже на соревнованиях, мы каким-то чудом попали в 32, а потом уже мы собрались, набрали 120 баллов и вышли в 16, но там уже на даче украинского спортсмена. Спасибо нашему тренеру любимому и моим родителям. Что непосредственно действительно понравилось, это, в принципе, сама вот эмоция соревнований, это сама Олимпиада, все очень как, круто, ярко, интересно. Не совсем, возможно, понравилось. Сложное впечатление от Индии, потому что не удалось посмотреть ее настоящую. Касательно самих результатов, к сожалению, получилось не все задуманное. Но зато мы знаем, что двигались в правильном направлении и получили опыт, который необходим нам для того, чтобы все сделать еще круче в следующем году. И мы это сделаем. Мои самые яркие впечатления, как мы все вместе поехали в тач-махал. Я хочу благодарити свою, свою команду моего второго помощника Сашу і тренера Константина Владимировича. Найкраще те, що там відбулося в Індії, це те, що міжнаціональна така мультикультурна спільнота зібралася і займалася роботами. І наші хлопці були в цій. В цьому середовищі і могли дійсно оцінити, як змагаються інші країни, яких роботів вони будують. В них не все склалося, але той досвід, який вони почерпнули, мають зараз і в Україні, і за кордоном одиниці. Що було дуже цікаво, це віртуозність водіїв ось цих ось машинок. Саме впечатлення, це, коли ми ходили там тадж «Махал», видели его, а потом мы еще в тот же первый день поехали на экскурсию в замок индийский. Жалко, что мы, конечно, не попали в ТОП-64, ну, хотя бы опыт будет. Робот не поехал, ну, а так, в общем-то, было все хорошо. Я была в безумном восторге, на самом деле, от этой тусовки, потому что это совсем другой уровень, это другое программирование, это другие роботы, это другие люди, это команды, не из трех человек, это огромные команды, которые готовятся поехать на мир. Мы готовы вкладывать в силы для того, чтобы и другие люди поняли, что обучение в университетах может быть не только интересным, но и прикладным. В целом я доволен всем, кроме системы отбора участников. Испугался, я скорее расстроился, когда у нас сбился робот, который до этого работал справно. Я хочу поблагодарить своего тренера Юру и сокомандницу Вику. тоже махал понравился. Это, наверное, самое чистое место в Индии. А еще, наверное, самое яркое впечатление, это когда наш робот набрал 300 баллов на первой попытке. Ну, это было реально круто. Мы очень волновались. Мне, в принципе, все понравилось. Наверное, не понравилась только еда, она была очень острая. Тебе говорят, не-не-не, не, -не, -не, не острая, ты пробуешь, а есть невозможно. И чемпионат мне очень понравился, то есть организованность чемпионата. Было очень много команд, очень интересно прям почувствовала настоящую вот, энергию робототехники. Олимпиада – это была самая крутая в поездке. Самый смешной побед – это когда мы ели. Потому что нам принесли новую спайс, новый спайс. В общем, самое впечатляющее на чемпионате эти были все роботы. Так вот насчет ноу no спайси. Там есть индус. Ноу no спайси, пацаны. Абсолютно. В итоге проходит полчаса. <сотор> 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 Два человека валяются под столом <сотор> со слезами, у них рот изо рта просто... <сотор> <сотор> В общем, вот ставьте лайк. Подписывайтесь на канал.